Начинается батл между Бастой и Ветром. Подожди. Стой. Раунд. Тихо. Тихо. Раунд третий. Давай! В ожидании пятого раунда бой между Ветром и Бастой. Бокс! Уже 10-й раунд. Соперники в изнемождении. Они уже на издыхании. Ну что, 10-й решающий. Готовы? Готовы? Бокс! Есть победа! Ветер победил! Ветер победил! На лопатки положил! Красава!